Хочу обратить ваше внимание на то качество, которое делают с завода. А еще говорят, что в гаражах делают плохо. Обратите внимание на вот этот уголок. Ну, то есть он же вообще ничем не закрыт. Но при этом эта машина с завода так ездит. Вот у нее рыжики. Тут. При том, что здесь открытая поверхность, очень даже неплохо, я считаю. А сейчас говорят, что китайцы делают плохо, и металл, видите ли, у них мягкий. Что скажете вы в отношении такой работы с завода? С завода, не в гараже, а завод.